Итак, на данный момент завершается процесс установки камина. Уже, так сказать, финишный этап. Это декорация фактурной штукатуркой. Очень классная штука. Смотрится нереально круто. Сейчас подойдет заказчик, будем разжигать уже огонь, проверять, как это все дело работает. Как я уже говорил, смотрится это очень классно все. В данном помещении просто вообще идеально все подобрано. Подбор именно источника тепла и самой облицовки был сделан профессионально, четко и, само собой, сделан правильный монтаж. Разжигаем уже огонь. Нереально просто работает эта технология отведения дыма. Ну, очень классная топка по соотношению цена-качество. Как мы видим, облицовка вместе с топкой смотрится шикарно. Это реально тот вариант, если вы хотите понимать, за что вы отдали деньги. Вот, и если выбирать по цене соотношение с качеством, еще раз повторюсь, вот этот вариант, на мой взгляд, самый оптимальный. Топка очень технологичная, и облицовка, так как их производят массово, стоит не так уж дорого, опять же. Вот он, собственно, режим длительного горения, так называемый режим тления. И как мы видим, да, технология отведения дыма от стекла отлично реализована в данной топке и работает. Вот, и сейчас переводим топку обратно в режим активного горения. Все это подключено к системе дымоудаления Agni. Сделано шикарно, красиво, качественно.